Привет, мои друзья! Сегодня я вам покажу, как открыть PR кошелек и на компьютере, и на телефоне. Вот, друзья, если вы хотите открыть PR кошелек на компьютере, сначала вы заходите в компьютере в Chrome. И вот набиваете на поиск PR кошелек. И вот, друзья, у нас вышел сайт. Заходим на первый сайт. Вот, друзья, мы зашли. Теперь нажимаем создать аккаунт. Здесь вы должны видеть свою email почту и обязательно видите работающую почту. И сюда видите свою почту, email и сюда вот эту капчу. Все, вы нажимаете создать аккаунт, и на ваш работающую email почту придет код подтверждения. Вы набираете вот этот код, и все, у вас PR кошелек готов на компьютере. И у вас там выходит код, вы этот код сохраняете, и все. Проходим. Если хотите скачать, сделать PR кошелек для телефона, заходите в Play Market и набиваете поиск PR кошелек. Вот, друзья, мы его скачиваем. Вот, это официальный сайт, это официальное приложение PR. Я это уже скачал, друзья, вы скачиваете и заходите в него. Вы здесь должны сперва зарегистрироваться. Здесь должны ввести свой email, и в телефоне тоже также компьютеры, как компьютеры, только здесь на телефоне это приложение, на компьютере вы будете входить через интернет, через Google. Здесь вы скачиваете, а с телефона вы скачиваете приложение и прямо с кодом заходите в PR кошелек. И вот здесь зарегистрируетесь, и опять ваш email придет код подтверждения, вы набираете этот код, и вот у вас готов PR кошелек. А на этом все, мои друзья. С вами был